Привет, Питер! Сегодня мы с вами идем в магазин медицинской одежды выбирать мне новый костюм. Заходим и попадаем просто в какой-то рай для медиков. Посмотрите, как здесь внутри красиво и супер стильно, ну и главное, большой выбор рабочей одежды на любой вкус и цвет. А также есть аксессуары, шапочки, сумочки и даже пледы, чтобы на смене всегда было тепло. Глаза, если честно, разбегаются, потому что очень много разных моделей и хочется померить просто все. Ну что ж, я выбрала, теперь идем в примерочную и оцениваем. Я взяла белый верх, он мне сразу же понравился и хорошо сел, точно его берем. Теперь надо выбрать штаны. Первый вариант белый, смотрится классно, но не очень практично. Также есть красные, очень яркие и хорошо сочетаются с топом, ну и синие тоже очень классно сели и подошли. Еще померила пару моделей в других цветах, но все-таки выбрала белый топ и красные штаны, и теперь еще хочу вернуться за синими. Это я довольная со своим новым костюмом, но вы теперь знаете, куда идти в Питере за медицинской формой. Ставьте лайки и подписывайтесь, чтобы не пропустить новые обзоры.